Всем привет, канал Ветер Вольный, меня зовут Павел, ну а канал мой обо мне, все, что со мной связано, а также о жизни и обустройстве на селе. Ну и сегодня у нас речь пойдет не про село, сегодня я нахожусь в новом объекте, на котором на самом деле надо находиться уже давно, но, как всегда, не хватает на все времени. Задача створить ряд от подобных ворот. Это варил не я, варили тут ребята, варили 2 дня, немножечко накосячили. Самая первая ошибка, они сделали их слишком низкими, то есть зимой будет открыть очень проблемно, будут еще переделывать. Вот эти ворота они делали 2 дня вдвоем. Я сегодня надеюсь сделать это меньше, чем за полдня один. Частично, что снимаю весь процесс, не буду снимать, покажу где после момента с работой, покажу конечный результат. Вообще нужно сделать здесь 6 или 8 ворот разного плана, вот такие небольшие 4-метровые, там дороги 6-метровые, изначально планировали там откатные делать. Заказчик все-таки подумал, дороговато они выходят, поэтому тоже там 6-метровые, но распашные, то есть створки будут по 3 метра. Вот. И плюс соседний участок, ребята сейчас там зашивают еще забор, профлисты там делают, там будут тоже распашные ворота, и одни все-таки откатные будут, это там другой хозяин, там другие немножечко моменты. Ну, суть одна и та же. В принципе, мне нужно сделать все эти ворота. Потом на втором участке соседнем нужно будет заниматься, там достаточно большой такой будет объем работ, нужно будет сварить 8, по-моему, да, теперь 8 бытовочек там, и вот на вот этом маленьком участке, водяно-коричневом, там будет, по-моему, тоже 2 или 3 бытовочки размером 2,40 на 6 метров каждая. Вот нужно будет всем этим заниматься. Такой неплохой объем работ, неплохая работенка, достаточно быстрая, ну, относительно денежная. Первоначальная задача нужно будет их сварить в вагончике, потом уже отдельно еще, скорее всего, если позволит время, буду заниматься их полностью обшивкой, отделкой. Ну, пока не зарекаюсь на это, пока не договаривался, потому что, опять же, все упирается время-время. Есть теперь у меня как бы основная работа, есть мои дела, которые никуда не делись. Вот. Есть и другие работы по строительству, как всегда. Уже буду по ситуации, не зарекаясь, что-то выбирать, что-то подстраиваться, что-то делать, что-то не делать. Потому что все просто не потяну. Работаю я в основном один. Привлекаю, конечно, помощника, когда нужны. Но в данном случае мне вот помощника абсолютно не нужен. Вот такие вот ворота собрать, ну, для меня это не проблема. В принципе, даже откатные ворота, саму рамку я собираю чуть больше, чем за полдня. Конечно, на монтаж уже откатных ворот буду привлекать 1 или 2 помощников, потому что там нужны земляные, бетонные работы, и монтаж сам себе одного произвести уже проблематично. А вот такие ворота, как бы, сделать ничего хитрого нет. Я бы, конечно, рамки немножко по-другому сделал, но уже есть как бы образец, надо делать все под него. Единственное, конечно, я их сделаю повыше, потому что низа это вообще никуда не идет. Это очень большая ошибка. Здесь место такое на окраине города. Здесь сильные ветра. Снег здесь даже бесснежную зиму всегда лежит, потому что место достаточно возвышенное относительно общего уровня. Вот. Снег здесь набивает хорошо. И вот с такими воротами, конечно, здесь они намучаются. Но их будут переделывать. Так, ну, в принципе, что показать. Больше даже не знаю. Ворота как ворота. Пойду переодеваться, разматываться, настраиваться. Надо попробовать еще, как будет работать моя сварка с генератором. Этим аппаратом я генератор ни разу не варил. Сейчас не знаю, потянет, не потянет, но я думаю, должен. Не должно возникнуть проблем, но надо попробовать, чтобы быть точно уверенным. Такая небольшая бытовочка, где можно переодеться, поесть там, умыться, отмыться немножко. В ней здесь сторожат ребята ночью. Вот. Немножко покажу убранство. Вот у меня желания оставаться тут ночевать нету никакого, чтобы работать там завтра-послезавтра. Поэтому договорился, пока на 1 день я выйду, сделаю одни ворота и поеду дальше в деревню заниматься своими делами. Вот это роман.
Коротенькая вставочка, не вставочка. Небольшой перекур, бокальчик чайный выпить обязательно. Так, на данный момент что сделал? Отрезал уголки, приварил их на свое место. Выставил плоскости, все по уровню, все нормально. Нарезал профиля на сами створки воротины. Все в размер приготовил. Единственное, еще вот с этих надо будет порезать пополам, будут укосины. Вот с тех, точнее, пополам порезать, будут укосины по углам. Вот. Немножко не нравится мне такая компоновка воротин, скажем. Как там, вот я покажу. Ну, уж такие первовороты сделаю, в этом стиле придется делать все. Я, конечно, сделал немножко по-другому. Ну, в принципе, это не критично. Но вот такое вот расположение, как... Ладно, не буду углубляться, есть там свои минусы. Так, повозился немножко, сварил петли. Повозился немножко, сварил петли из того, что привезли, блин. Не могли привезти готовых, типа нету, ну, лень отыскать. Очень сильно сомневаюсь, что там, где брали эти петли, нет тех. Немножко шлакшем взбиваю, горячий. Немножко вот зачищу болгарку обратную сторону тоже, там, чтобы плотненько легли. Не знаю, не видно, швы нормальные. Хоть я не профсварщик, немножечко уже умею. Вот. Вот сейчас петли пока остывают, попью чайку. Зачищу сразу болгарчик обратную сторону. Немножечко обратную сторону зачищу, чтобы была плоскость, можно было обваривать. Так, разместил положение петель на уголках тоже. Все приготовил, в общем. Сейчас пью чаек. К сожалению, трубы, блин, 3-метровые. Можно было, конечно, цельные сразу наварить. Парожильные вот эти вот. Потом все обварить, собрать и разрезать будут 2 воротины. Но есть то, что есть. Придется варить из кусков сразу 2 воротины. Неохота варить их на земле, это занимает немножко дольше времени. По одной буду варить воротины на месте. Сейчас наварю петли сразу на профиль вертикальный, который будет на створке. Сразу их выставлю по столбам, приварю. И с помощью чопиков буду выставлять по низу нижний профиль воротины. Вот, прихватывать все. Потом вверх, вертикалки все. В общем, все соберу на прихватчике, укосины. Потом буду снимать и уже обваривать. Должно получиться все более-менее ровненько. Ну, как более-менее ровненько получится, естественно, будет все нормально. Вот здесь высокого требования к качеству нету, но привычка с привычкой делается нормально. Конечно, делаю частный заказ, немножечко по-другому подхожу, немножечко делаю по-другому. Чуть будет занимать это побольше времени, конечно. Но там обязательно зачистка швов, и все, и проварка, и все ровненько, аккуратненько. Вплоть чуть ли не до 0 мм поверхности. Плюс-минус 1 поверхности есть всегда. Вот. Здесь это как бы не требуется, надо, чтобы все было ровненько, в плоскости и не более. Здесь будет база, приемки металлолома, поэтому здесь сверхэстетика не нужна, за нее никто не платит, не доплачивает. Но сделаем все ровненько, аккуратненько. Совсем рукожопить не умеем. Так, на этом все. Время уже час. Мне надо успеть закончить до 5. В 5 часов мне надо уже выдвигаться, потому что где-то через полчаса будет, полшестого где-то, точнее, будет автобус. Тут прям за посадочкой. Буквально там метров 300 находится трасса. Там Саратов, в ту сторону Волгоград. Мне нужно в ту сторону. То есть мне надо будет в 5 часов собраться, потихонечку туда выйти. Ну, через лес там есть дороги. Выйти на трассу, поймать автобус и уехать в деревню. Вот. Потом вернусь я сюда, скорее всего, в воскресенье или в понедельник. Посмотрим, как пойдет. Потому что в субботу, скорее всего, буду работать на основной работе. Завтра свои дела в деревне. Помочь надо родителям тоже кое-что. Надо по-любому быть там. Вот. С машиной тоже пока у меня подзависло. Все никак не дождусь. Должны привезти отремонтированную головку. Ну, отремонтированную, отрегулированную, с притертыми клапанами. Всем немножко затягивается. Ну, надеюсь, на днях появится. Тогда надо потратить пару дней еще собрать машину, завести ее, отрегулировать, обкатать немножечко. И тогда работа пойдет пошустрее. Может быть, приезжать пораньше, работать подольше. За день можно будет сделать 5 дней, одного ворот, например. Потому что у нас получается, ну, те ворота есть. Делать я их вряд ли буду, чтобы делать целиком. Вот, помимо того, что я их сварю, надо еще их покрасить, надо будет листом сделать запор. Вот, все будет в мои договоренные работы. В воскресенье, если я приеду, буду варить вот эти ворота. Потом останутся такие же ворота, там вот на углу практически они будут. Вот. На той стороне сегодня уже переиграли все-таки на это. Вот 2 хозяина, как я объяснял, на этой территории, на соседней. На этой территории все-таки хозяин решил сделать там не откатные ворота, а распашные, просто большие. То есть надо будет на следующей неделе тоже это сделать. Там они просто больше, а так все то же самое. Вот. А на втором участке остаются такие же большие 6-метровые откатные ворота.
Ну, как-то в идеале надо это успеть сделать за следующую неделю. Но с каплями, скорее всего, немножко отложится, потому что там еще не закупали ни фурнитуру, ни что. Хотя, возможно, саму рамку тогда сварю, чтобы она была готова. А монтаж потом будет просто чуть позже отдельно. Вот. Ну, как-то так. Наболтал опять много. Пойду попью чайку быстренько и продолжу. Мне еще 4 часа времени осталось. Надо собрать всю эту рамочку, отварить и сделать хотя бы временный запор. Отмыться, сложиться, переодеться и убежать на автобус. Все, наверное, скорее всего, покажу теперь только уже готовую работу. Промежуточный итог. Рамки готовы. Сейчас буду нарезать и варивать укосины. Горизонтальной перемычки. И потом снимать воротину, все проваривать. И, собственно, все будет готово. Пока все держится на прихваточках. Просто все выставлено. Уровень по диагоналям. Все более-менее ровненько. Не совсем правильный такой подход, чтобы сделать идеально ровные ворота, но имея небольшой опыт, уже можно более-менее ровненько все сделать. Все выставлено, выведено под уровень. Видно, не видно. Так, время бежит, поэтому возвращаюсь к работе. Так, финиш преодолен. Финиш преодолен. Разговариваюсь. Все, ворота готовы. На скорую руку. Быстренько. Насколько получилось. Немножечко потерял сноровку, конечно. Но все готово. Запор временный. Внимание не обращайте. Вот как-то так. Все, быстренько собираюсь. И бегу отсюда. Планы поменялись. Сегодня остаюсь в городе. Завтра надо выйти на работу основную. Поэтому остаюсь сегодня в городе. Завтра день отработаю. Послезавтра утром только поеду в село. Если опять же ничего не поменяется. Что может произойти запросто. И это меня не удивит. Все, на этом, с этим объектом, точнее с этими воротами на этом объекте все. Всем пока. Увидимся.